маленький пес. Продюсер Луи Дюке. Шкодливый пес. Это мой Баркли. Собака, которая чихает. Автор сценария Рэй де Лаурентис. Режиссер Мейнард Хансен. Что такое, Треф? Блестящая собака 2000 – это универсальный шампунь для собак. При его использовании происходит в подарок к шампуню приложен ополаскиватель «Блестящая собака». Что с тобой, Треф? Это ведь просто обыкновенный шампунь. У меня аллергия. Странно. Я-то думал, что давно избавился от нее. И на тебе опять приступ. Никак не проходит. Что ж это такое? Я сейчас... Ай! Помогите, помогите! Ой. Ой! Ничего, Треф, сейчас стукнешься о забор и остановишься обязательно, вот увидишь. А? Я все еще верчусь. Ой, нет, и ты тоже. Нет, Треф, никто уже не вертится. Двор вертится. Точно вертится. Ну не надо, все будет хорошо. Да, большой воздушный шар. Нет, Вик, здесь не может быть никаких воздушных шаров. Похоже, у нашего Тревора и у Баркли аллергическая реакция на одно и то же. Тревор, скажи, кроме чихания, у тебя есть другие симптомы? Руки распухли. Я нашла это на полу. Кто-то умудрился зашвырнуть эту щетку прямо ко мне в окно. Что здесь происходит? Это какое-то соревнование? Просто у наших мальчиков приступ аллергии, детка. Я придумал. Всего через несколько секунд все пылинки, цветочная пыльца, крупинки стирального порошка и других синтетических средств будут уничтожены при помощи изобретенного мною очистителя воздуха «Нет чиханию 5000». Ну-ну. О, боже. О, нет. Нет чихам, да! Нужно всего-навсего повернуть этот выключатель. О, как громко! А это? Нет чихам! Не хочу тебя обижать, дорогой, но, по-моему, надо найти другой выход. Можно определить, на что у них аллергия, постепенно избавляясь от вещей. Будем вытаскивать все по очереди из дома и складывать на лужайке. Дорогой,
А новый диван тоже придется вытащить? Да, и новый ковер не забудьте. И обязательно новое дедушкино кресло. Все на лужайку. Верно, Вик. В конечном счете придется вынести абсолютно все. Баркли, выноси все, да. Вик, только ничего не говори Баркли. Кстати, где он у нас? Ну вот, план номер 2 выполнен. Ну что, как ты, Треф, милый? Тебе лучше? О-о-о! Срочно направьте вентилятор в другую сторону! Экипаж, полная готовность, возможно, значительные перегрузки. Так, Треф, на этих пластырях все известные вещества, вызывающие у людей аллергию. Здесь пылевые клещи, химические вещества, стрепто что-то, кошачья шерсть. Кошачья? Это еще зачем? Там совсем чуть-чуть шерсти, Треф. Понимаешь, мы будем по очереди приклеивать тебе пластыри и таким образом выясним, что на тебя действует. О, Нет уж. А? О, нет. ну, что ты чувствуешь? Ничего необычного? У меня все чешется. Руки распухли. Я сейчас, кажется, буду... Тревор, милый, узнав о твоем распухшем языке, доктор сказал, что неплохо было бы поместить вас с Баркли в специальную гипоаллергическую камеру на несколько дней. Ни за что. Не хочу в камеру. Там не так уж плохо, Треф. Попробуем запихнуть туда компьютер, и ты сможешь играть. Не лезь ко мне. Минуту. Аллергия ведь началась только сегодня, да? Значит, это реакция на то, что появилось в нашем доме сегодняшним утром. Возможно, ты права, милая. Вспомните, что вы сегодня делали. Ага, сам скажу так, с утра мы решили искупать Баркли. Да, пожалуй, тогда они оба и начали чихать. Кажется, ты что-то хочешь сказать, Баркли. Хочешь купаться? Отстань, Баркли. Отстань, кыш. Плохой пес. Плохой, плохой, очень плохой. Что он сказал? Кто-нибудь понимает? Ты не мог бы повторить, Тревор? Плохой пес. Плохой пес. Думаю, это плохой пес. Спасибо. Наконец-то нашли причину. Ай, ладно. Эй, Одну минуту. Слушайте все. Шампунь «Блестящая собака» может вызвать слезотечение, чихание, зуд, опухлость рук и языка, а также другие аллергические реакции. Ура! Баркли догадался. Или захотел снова искупаться. Ха! В любом случае, разгадка уже найдена. давай, милый, скажи, ты хороший пес. О, боже. Нет, я не хочу. Ладно. Хороший пес. Он сказал, ты хороший пес.
Маргли, я знаю, ты холёсый пес, смотри. Что он сказал? Кто-нибудь понял? В поисках костей. Автор сценария Хьюго Майлхот. Режиссер Мейнард Хансен. Рой, Баркли! Рой! Баркли археолог! Забавно, Треф. Кажется, они играют в археологов. Правда, после этой игры мне придется долго приводить в порядок наш газон. Так, Треф, мне осталось задать окончательный рабочий режим и... Гамбургер-гриль 2000 к работе готов. Отлично, Треф. Говорящий гриль — это то, что надо. Быстрый разогрев системы самоочистки. Соседи позавидуют таким возможностям. Ну, хватит! Все! Хватит рыть! Археологи не прыгают с места на место и не роют ямы, где попало. Сначала они изучают исторические геологические карты, а потом начинают осторожно снимать тонкие слои земли в поисках предметов старины и окаменелостей. Тревор имеет в виду разные кости. Включаю режим разогрева. 10. О, папа! Не волнуйся, Треф, режим разогрева совершенно безопасен. Если не накапливаются легко воспламеняющиеся газы, поэтому крышку надо все время держать открытой. 3, 2, поехали! Гамбургер сделал большой бум! Да! Баркли нашел окаменелость! Ну-ка, это и правда похоже на окаменелость. Что-то взорвалось? Никто не пострадал? Гриль взорвался! Я говорила, что этим кончится! Это уже 15-й гриль, который вы умудрились... Дорогой, что это такое? Наш эксперт Тревор. Но, насколько я могу судить, это какой-то ископаемый крот. Точно, это крот. Шерстистый крот постюрского периода. Древние люди почитали это животное за его упорство и даже строили для него подземные храмы. Судя по этому медальону, мы живем как раз над таким храмом. И что? Сейчас объясню так, что даже ты все поймешь. Если мы объявим о находке, то нас начнут приглашать на все телевизионные шоу. Давай, Баркли, рой глубже! Все стали археологами, да! Кто откроет дверь? Здравствуйте, вы должно быть Копанский. Почти. Я доктор Хардли из Национального института научных исследований. Мы называем его Ни-Ни. Вот мои ассистенты, только как их зовут? Доктор Хартман учит нас археологии. Нет, акрихологии. Археологии! Да, хватит болтать попусту. Покажите крота. Нет, песик. Ты меня неправильно понял. Мне нужен старый крот. Оу! Я хочу видеть ископаемого крота, понятно? О, этот чудак просит окаменелость. Не может быть! Не может быть! Где-то под этим домом находится самый настоящий храм Золотого Крота. Ух ты! Я не
не против. Это заслуженные деньги и слава. Я их заслуживаю. Да, это упражнение для рук, которое я делаю перед работой. Ну, чего вы ждете? Вперед! Итак, заниматься археологией предоставим археологам. То есть археологам. Акрихологам. Археологам! Я хочу сказать, что найденная вами окаменелость — это всего лишь начало, а теперь за дело принимаются настоящие профессионалы. Мы с Баркли настоящие археологи, а вы нет. Мы не настоящие археологи! Доктор Хардли очень хороший человек, но он чувствует себя не в своей тарелке. Если он сам найдет окаменелость, он станет более уверен в себе и позволит нам присоединиться к раскопкам. Вы очень любезны. Спорим, что я тоже смогу откопать что-нибудь маломальски ценное? М? Копайте! Доктор Хардли, я не уверена, но, кажется, Баркли нашел руку Венеры Милосской. Да, Венеры Милосской! Оу! Доктор Хардли, Баркли нашел какой-то древний свиток. Я нашел жвачку. Ложная тревога. Это просто корень. Вот проклятие! Вылезайте! Так, песик, раз ты отличный археолог, давай копай дальше. Это был водопровод. Копай дальше. Там, наверное, нефтяное месторождение. Продолжай. Похоже, я чувствую сквозняк из подземной пещеры. Неужели я нашел затерянный храм Золотого Крота? Пусти, я посмотрю. Осторожно, доктор Хардли. Возможно, Баркли повредил газовую трубу. Хватит с меня приключений. Лучше покажи мне то место, где ты откопал своего крота. Приятно видеть, как они смогли подружиться. Повторяю тебе, последний раз отведи меня на то место, где ты нашел крота. Нет, не может быть. Он настоящий. Столько лет я копался в земле и вот, наконец, нашел. Попробую прочесть надпись. Тот, кто возьмет крота, тут же будет раздавлен огромной каменной глыбой. Ага! Сделай что-нибудь! Спасибо, ты спас мне жизнь. Отдай мне золотого крота. Гадкий пес, отдай мне крота! Вот и хорошо. Глупый зверь. Я настоящий археолог, а вы нет. Славный пес. Хорошо, что нам не достался золотой крот. По преданию, тот, кто украдет его из храма, потеряет память, и в него все время будут бить молнии. Что я держу в руках? Что-то важное. Мы с вами уже встречались.